Привет, мои дорогие волшебницы и травницы! Бузина цветет, а значит пора готовить полезный сироп из ее цветков. Во время простуды, гриппа и особенно когда присутствует кашель, бузинный сироп очень полезен и помогает укрепить иммунитет, ну и побыстрее поправиться. Расскажу, как я готовлю это чудо-средство. Берем 15 свежих цветков бузины и добавляем пол-литра воды. Доводим до кипения, убавляем до минимума и томим 15 минут. Когда протомится, оставляем остывать и настаивается на ночь. Нам нужен сок 2 лимонов тоже. Процеживаем наш сироп, который хорошо настоялся, и добавляем сахар полкилограмма. Ну что ж, ставим на маленький огонь и будем варить до 2 часов, до загустения. Сок лимона тоже добавляем обязательно. В бузине содержится просто невероятное количество витаминов, минералов, микроэлементов и дубильных веществ, которые благоприятно сказываются на организме в целом и на отдельных системах в частности. Помогает укрепить иммунитет и обеспечивает крепкое здоровье до самой старости. Бузиной пользуются не только в народной медицине. Целебные свойства растения подтверждены клинически. Если вам необходимо натуральное жиропонижающее средство или вы хотите избавиться от мокроты, утолить воспалительные процессы в организме или просто успокоить нервы, бузина может прийти на помощь. Вот такой густой уже получился сиропчик. Уже пора разливать по баночкам его. Подготовила сухие стерильные баночки. Разливаю. Какой он хороший, густой и темный цвет, как мед. Вот, пару баночек у меня вышло. Полезный и вкусный сироп. Еще даже на пробу осталось. Вот смотрите, какой он получился. Густой такой, медового, темного цвета.